Я тебе не буду. Моё свадебное платье 14 лет спустя. 14. Ты уже была. Ты уже зайчик была. У меня еще... Сейчас, подожди. Вчера, ну да, вообще-то как-то... Я выйду теперь в этом платье замуж. Ты что? Мы тебе уже купим красивое другое. Нет, я хочу А? Я хочу это. Да. Так, ну ты что, оно уже страшное, уже его надо... Оно уже желтое от старости. Плевать, если семейные люди. Да ну, поколение в поколение. Ты обалдеешь. Традиция выходить замуж в таких платьях. В этом платье. Как все. Как все, как я. Сделаем традицию выходить замуж, что в этих платьях будет. Это платье достанется. Снимай фото. Сиди, баба, Ксюши. Я даже сейчас фото буду делать, наверное, на юбку Ксюшки. На платьечко. Ну, мне вообще-то фото всегда детям. И, в принципе, я платье сейчас собиралась раздербанить. Что? В смысле, ты что? Не дам. Почему? Я его тебе не дам. Оставишь мне на свадьбу лет через 10. Через 10 уже будет совсем другая мода. Да плевать, я хотела на моду. Боже, это же я такая худая была. Я же тебе сказала, что я выйду замуж такая в платье. Даже парня еще не было, я уже замуж. Все пацаны с улицы прибегают. Не, зайка, оно уже страшно, его уже чистить надо. Оно уже где-то я уже один подол оторвала. Тут было несколько слоев платья. Я уже несколько слоев оторвала, когда шила тебе, кстати, платье. А тогда помнишь музыкальную школу, я тебе шила такой красивый белый? Снежинка. Снежинка, вот та вот. Которая... Да, я понимаю, что сейчас сосуды достаю. Да. А теперь я хочу тут платье осени сделать Ксюше с этого же платья. Да? А, осень желтая? Ну, конечно. Листочки... Мама!
птичка не кричит. Золотый? Нет, это какой цвет? Здравствуйте. Золотый. Повтори, расскажи мне стишок. Или иначе я листочек отдам Варюше. Листочка, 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 зелена, осенью утаю, а тебе я мене. Молодец. Умница. Завтра будет готова, правда? Мама, а чего ты мне сняла?